тебя жду. Что делаем? Я предсказываю. Рачим на респе. Играем от минуса. От холда. От минуса. угадал? Да, играем от Классно. холда. Мы не умеем Ну, рашить, вверх, и мы не вверх. Ты будем. скажи, блядь, ты Ну, туда, вверх, бегу, ну, ты туда. Я воду беру. Что ты пиздишь, блядь? Заткнись нахуй. Я воду возьму. Сосиску сюда же. Какую? Ну, Я же воду которую- говорю. Которую угрюмый. А, ну вот. И сарделька. У нас теперь две Запомнил. сосиски, да. И сарделька. Вверх занимают, вверх. Ну, наверх зашли, дать инфу. Минус медик, ребята. О, минус 2 меда, ребят. Медов нет. А ты чё мне не лечил-то? Ау, говори. Ты Тихо. опять дышишь в микрофон. Глюкануло, ребят, глюкануло. Ой, Вот, скилл, блядь, пацан. антихет убил. Заходите, чё, вот, заходите, давите, ребят, есть смысл давить. А вот так нормально, Гекс? Подожди, Гекс, подойди Меня слева. слышите, нет? Тут ребят? есть штурм, Круз, близко Забрали слева, близко слева, штурм. Нет, а слышите, Выходи, у него ебать. плечиком меня, нет? Да слышат тебя, наверху, второй этаж последний. Бля, Второй этаж. меня глюкануло, вообще ничего не идет. Ну все, сиди хуй. Не лезь, Сереж, блядь. Все, вот, все, отлагал. Он вовремя, бля. Смотрите, подсад тот же, только вы остаетесь в начале. Надо будет сейчас, скорее всего, отработать колонны. Ребят, огромная просьба, захолдите так, чтобы сейчас принять вот эту хнягу, которая будет выходить с первого этажа из контейнеров. Надо снайпер там отжать. Сосиска. Если что, Так сказали, халдим. Ну, Ну. ты можешь расстрелять тупо? пизда. Так у меня его нет. Посмотри, где он тебя убил и где я, куда я могу посмотреть. Идут трубы. Он за стенкой. Ребят, есть вариант, конечно, поджать единицу, но это будет сложно. На каре есть снайпер, залез С тобой зайти, нет? залез штурм, да. Вот теперь заходи. Ой, вы А так его много нет? орете, У меня а? его нет, На воде. Вы много орете. Лада, Уходи. двое. Инженер, Блядь, штурмовик. К нам пошли, походу. Да, к нам идут двое. Арки. Верю, может такое Второй быть. этаж. В этой игре все может быть. Там же. Мы проиграли раунд. А теперь Враг уничтожил зайдем по нашу нашему команду. рукаву. Да, Круз, подкинешь на один палец Установите творога здесь. бомбу. А мы зайдем по нашему рукаву Раунд в двойку. начался. Пожалуйста, когда прыгаете вниз так, чтобы можно? вы не кричали, не орали. Первый этаж сразу занять, чтобы потом не оттягиваться долго. Не кричите, спрыгнули обратно. Бомба Тут потеряна. есть, в рукаве есть. Они В все руках в рукаве. есть, блядь, ребят. Я не убил второго. Ребят, в рукаве. почему до сих пор половина на респе, ребят? Они мост зарашили. Ресаются на мосту. Бля. Честно, ребят, я худею. Я не буду просто с вами играть, координировать. Я не буду этого делать. Вы меня заебали, я вам отвечаю. Мост. Я говорю, заходим, Вода. блядь, а вы сидите половина на респе. Может, зашли бы сейчас в рукав бы, да хоть оттоптали бы пару человек, да дальше бы продвинулись. Я немножко задержался, потому что я подкидывал. Я пиво наливал. Ну, заебись, блядь. Опять жопу вытирал. Подрочить не забыл? Не забыл. Он уже взрослый. Я же быстрый. Он взрослый уже. Гексина на мосту. Далеко Они идешь. рашат, наверное, Серег, надо по-другому, наверное, сделать. Надо халдить, верха Они занять. ничего не рашат, они играют так, как мы играем, по нашей тактике, и все. Нет, они Можем зашли заходить. уже. Второй этаж они заходят, да. Кто идет второй этаж? Вот я УЗИ, вот нахуй мне, вот мне наоборот надо на второй этаж идти с УЗИ. Я не понимаю, что Сережа не понимает, меня туда не направляют. Я вот этого не Гек, понимаю. направо. Да, Гек. Куда он берет какого-то стрелка и снайпера, ну для чего? Вон, на мосту. На мосту. И что он теперь вам с Бенелли будет стрелять на мост? Да стреляй, Есть клоп. ёпта. Ой, есть. Сами, ребят, подумайте, что говорили. Всем кланам кричим мина. Мина. Ангар! Наш отряд Подсадку делаем на троих. Мне нужно, чтобы вы отжали воду, не заходя на воду. Ну, не поднимаясь наверх. Сможете отстрелить все живое, что будет хотя бы, вот, допустим, на этом контейнере. Давай. Только не кучно, ребят. И смотрите, при этом кто-то должен вам прикрывать мост. Кто-то должен прикрывать мост. Кто-то один должен прикрывать мост. Спалили. Красавчики, сразу бежим на воду и кидаем банкой. Молодцы, сразу спалило.
Отлично, На ребята. мосту уже. Мосты, На мосты. мосту. Первый Контейнеры, этаж. на контейнере. Сейчас прокинут угрюмо. Блядь, ну Круз, это что так- ты делаешь? Если на мосту, почему ты сидишь там? На Я мосту. ушел вообще-то. Да ёбаный рот, что-то они как-то пэш, это странно. Там мина. Гек, вот нет. Жопу Я слышу. На коре есть. А мы заходим в воду или нет? На коре есть. Нет, это с третьего. Я уже Прокидывать зашел. будут, второй этаж, уйдите. Здесь на коре, на Медик, Поднимись, медик, поднимись. медик. Полный медик. крест дал на мосту, под мостом был полный крест. Задний смерть. Ёпта, Да, блядь, блядь, на мосту, забирайте. парни, ну лам на мосту, блядь. Да хера их там, почему? Еще на мосту, творожок слева. Можно резко. Радар. можно резко. Гекс, иди резай, Можно Гекс, резко. резай, В иди. тылу, может. Слева на Там мосту. резай. Штурма там забрали. Резай, Где на Гекс. мосту-то нет? Да кара он Давай, уже. бежал. Противника разбита. Миссия выполнена. Ребят, сейчас принцип тот же, творог может остаться у нас на мосту. Если это будет Раша, тянешься вглубь в воде. А вы, ребят, зайдите, заходите так, только чтобы вас банками не закидали. Я не знаю, там, в рассыпную как-то. Посмотрите контейнера. Нужно просто не дать им контейнера эти отжать. Есть туда. Полный крест там. Понятно. Вот, блядь, об Где этом твоя речь. банка? Отойди какой-то раз. Я с этим, Там под он стволом спину стоял. отбил. А Идёт, под стол Ники, не Ники. кинул. Полный Не крестом. успел. Да ты, блядь, пизду. Она прям в лицо мне прилетела. Это эта увидел. фигня. Нет? Пизда, блядь. Говорю, ну зачем ты стоишь вот так? Просто стой, блядь, смотри, чтобы они не залезли, ребят. Сереж, Резко. сам подними. Уходи, залез, Угрюм. Круз, прими. Не влазь. Он вылез, нормально. Снайпер стоит, контролит. Ребят. Залез, инжак. Круз, близко. Уходи, Круз. Резай. Там медик, залез, медик. Круз, забирай, Бля, ну забирай. круз, ну это ты должен принимать. Принимай! Ну где ты? Да меня уже пернули. Залез, Давай, еще давай. залазь. Уходи, резай. На воде стоит. Да ладно! Ой-ой-ой. Два Сас, на воде один, на воде один. Отлично, на воде Всё, один, а на второй? Сас. На воде последний, на воде, под мостом, там где плент. Побежал под L2 рукав, на рукав двойку побежал. Будет залазить на двойку, на рукав. Там На он двойку, за может на ящиком единичку? залез. Может на единичку? На двойку Ай-яй-яй-яй. залазит, На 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 контейнер, два, на блядь, как контейнер, за непонятно. контейнерами. Спину промазал ему. За контейнером, за ящиком. -1 у них. Заберите Попробуй плент, поднять. пойдите на один, поставьте Ребят. бомбу, все. Ребят, Не надо задел, да? Это делал. Раунд Отлично. выигран. Команда врага уничтожена. Сыграем от отжима единицы. Отжиме Защитите единицы. стратегические Пацан объекты. тот же. Творог свободным, Раунд двойку забили. начался. На двойку забили, ребят, но не забиваем только на спину. Если, блядь, Я начинается спину замес... посмотрю, я посмотрю спину, потому что... Сереж, сначала мы смотрим вперед, а потом мы смотрим в спину, когда есть резон уже. Хорошо. Вот Воды сюда нет. не знаю, есть? Воды нет. На мосту есть. Нету Коре вверх, нету вверх. Двойка заходит. Двойка, Наверное, оттяг вот через наш рез. Через наш рез. Банки Да, больше никто пока не ноги бросает. подкидывают. Дымляем, когда заходим, отдымляем их сторону, парни. Их отдымляем. К ним банки Плен кидаем. задымили, инженер зашел и разбил диффузор. Нахуй, Бомба все. установлена. Просто, нет, просто кидаем. Просто кидаем к ним дым. Крус, аккуратно. Так, меня на ноль, если можно. За нулем. Ой-ой, штурм там. Инженер. А ты что, на плоту прям, парень, на плоту. Возле на плоту также. На На плоту понту двое. поцаны в план. Крузак, иди резай. Можно резнуть. Ну, банычки минус, все, забрал. 3 осталось. Блять, давайте, дожимайте справа. Со на спины. колонну. Респейс, С респейс, колонны. респейс, наша Еще респейс, наша респейс, за нулем. Еще с колонн, с колонн, За с колонн, с нулем. колонн. Еще, Урал. Ну вы чё, ребята? Пиздец. Извините, конечно, но, блядь, что вы там мнетесь нахуй на этом планете, когда там уже никого нет? Вам А ты говорят, чё не резал? Кого? Раунд У меня Гекс, вообще 0 Я хп резал. было, блядь, я как долбоёб там нахуй терся, блядь. ребят, вначале под банки не выходим, Мясо, блядь. вышли из-за нуля, выкинули быстро дым, и если они на двойке. Вода Воды есть, нет? Нету. второй не задел. Ок. Первый этаж, по-моему, есть. Это смех. Нет? Прыгает. Так что я. Двойку уже зашли уже двойку. бомба Полкреста. установлена. Ну, ребят, у Им них кидаем основной им. упор будет на колонны и вот на правую сторону, как с двойки выходим. Не играйте плента. Все, хуй на него. Давим их. Не забегаем толпой на плент. Зашли. Полный кресло, за Уралом они все. Они все за Уралом ходят. Серега, дай. Да, да. Их немного.
Снайпер в крысе, ребят. За машиной. На место. Почему ни одной банки вкусной не пришло? За машиной. На пленте рукав. Плент. Да мина, блядь. На пленте. Да ты шо, блядь, плен, последний, вот, все, дефьюз. Все диффуз. Ребят, еще раз повторяю. Для Хуял тех, кто в слабенько. танке, для тех, кто рагуль, вы закидываете ключевые места. Это рукав и Нам удалось крыса. обезвредить А бомбу. дальше мы идем Раунд и делаем выигран. упор за машину и на правую сторону, вот Защитите вдоль, в стратегические сторону колонн. объекты. Раунд Рукав? начался. Рукав. Да? Есть подсады. Я прокину. Да, есть сюда. Да, есть. Второй Прожал. задел второй. Отлично. Еще там есть. Еще. Дайте банку еще наверх. Полный крест, вообще полный. Отлично. Бомбы здесь, ребят. Отлично, один остался. И тут такой... Да, Спарь. И никого. Мы Наша? уничтожили А, себя врага. нарезали? Победа за нами. А теперь вы идете, занимаете двоечку, а мы идем подсадом наверх. А вы все... У кого колонка? Давайте лучше взять там кнопкой. Это не у меня, это. Балуется кто-то с кнопочкой. Спасибо, пацаны. Нет двойки. Нету двойки. Нету Халдите, двойки. халдите. Нету двойки. Куда сказать? Нету двойки. Двойки нету. Фу, блядь, пытайся нахуй. User in your channel timed out. О, блядь, ты кто-то допизделся. Ага, заебись, блядь. А, это Ваня вылетел. Не страшно. Двойка не Угрюмый, было. блядь. Ты какой-то такой... Халдите там, И халдите. оттуда буду раскрыться. Угрюмый, иди же смотри, это слышишь? Угрюмый. Иди смотри проход за фабрику. Чтоб тебя сейчас не сняли. Проход за Я не фабрику. надо, я смотрю в ангаре. Дай переварю информацию. Пусть халдят, ребята. Ну куда вы лезете? Ну сейчас, блядь, минус А, есть. фабрика. Нахуй, или сарделька, крыска. Крыска. Не лезьте, Крыска. сарделька, крыска. Сереж, куда, блядь? Там снайпер, нахуй, ты лезешь на Да, первый этаж. никуда я не лезу, ты чё, ёпта? Я просто иду. Крыска. Что такое? Крыска. Спасибо. Ну пусть сидят на респе. В минуту 30 они будут работать. Заходит Джонни зашел. Джонни к тебе зашел. Вас прокинули? Угрюмый. Так ты выйди, ну просто, ты выйди, ты... Я Джонни, я с тебя вообще, я не знаю, как с тобой. Да ты выйди хоть просто, отвлеки его, чтобы я его в спину убил. Ты гасишься на нашу респу, чуть Что ничего. у нас за разговор? Я в шоке. Ёпта, играем, блин, спокойно, тихо, ёпта. Ёпта. Бомб, ну второй этаж. На колоннах Дай сюда, еще банку дай. Контроль, бомба тут. Воду держите, воду сразу, Круз. Держи воду. Ну что-то мне. Молодцы. Изи. Сарделька. Крс-кс. Далеко он-то баганулась, он не смог зайти. Ну это никого не ебет, в принципе. Ну, в принципе, да. Ну, чё? Меткость, слышь, Матеба, блядь. 27, блядь.